Всем привет! Сегодня 8 августа, 18 градусов сегодня и ветер северный. Вчера я не успел записать свой мини-влог, и сегодня я вам расскажу, какая была погода вчера. Было 19-21 градус примерно, и дул слабый северо-восточный ветер. Если кому-то это вообще интересно, то такая погода вчера была. Друзья, напоминаю, что записываю каждый день свой влог, куда дует ветер, с заставкой веселой анимационной «Всем привет». Так начинается каждый мой влог с этих слов. И всем хорошего дня. До скорого.